теснине Кавказа я знаю скалу. Туда долететь лишь степному орлу. Но крест деревянный чернеет над ней, гниет он и гнется от бури дождей. Много уж лет протекло без следов, с тех пор, как он виден с далеких холмов. И каждая кверху подъята рука, как будто он хочет схватить облака. О, если б взойти удалось мне туда, как я бы молился и плакал тогда! И после я сбросил бы цепь бытия, и с бурею братом назвался бы я.